Третье включение. Вот запчасти. Вот поршневой палец. Вот шатун. С обратной стороны все разбито. Неохота переворачивать. Вот поршня. Четвертого поршня нет. Осталось только вот это от него. Такие дела. Гильзы вытащил. Гильзы с сильной кавитацией. И вот это разбито. Нету куска гильзы. Утворил делов пиздец всему. По-русски сказать, мотор все разобранный. Гильзы вытаскивали, блядь, весь день. Гильзы стоят родные. Вот она кавитация какая. Раковины бешеные. В общем, влетел снова 1000 на 80. Подократил маленько, чтобы поудобнее лазить было. Такие дела. Нехорошие.